ним подмывают наши крыши. То ли ты меня не слышишь, то ли я среди этих разбитых. Из-за запертой нашей двери улетает листва с порога. И дождусь все-таки того срока, когда за окном потеплее. Просыпавшиеся стены говорили не раз в газеты. Все откладывали на лето, только вот зима. Без надежды коснуться лепестков цветущих ягод, восточным танцем нежится желание пронять вздохи тонких белых перьев над озером застывшего тумана. Вперед лететь из золоченой клетки снова и в январь, продущиеся время. Размашистыми красными мазками дыхание разбуженных деревьев рисует солнце раннюю молитву, смывает краску теплыми дождями, палитру наполняя вновь тонами, парит степенно над озерной гладью, воды касаясь русской. Моей душе душа поэта танцует хищно и раздета. Я люблю тебя, когда ты смотришь. Мой верный друг, мой враг коварный, мой царь, мой раб, родной язык. Мои стихи как дым алтарный, как вызов яростный мой крик. Ты дал мечте безумной крылья, мечту ты путами обвил. Меня спасал в часы бессилия и сокрушал избытком сил. Как часто в тайне звуков странных или в потаенном смысле слов я обретал напев нежданных, овладевавших мной стих. Я сделаю сегодня быстро в сердца изученных людей. Мои слова доходят быстро до всех регалий и мастей. Я не могу молчать о злобе, о том предательском вранье, что оседает в каждом слове бумаг, лежащих на столе. На них стоят игрушки с кофе, лежат валюты всех держав, бумаги жизни с каплей крови, власти запачкают рукавы. В листке написано коряво строка надежды и мольбы, на вертикали разве надо, в их думах только есть ковры. Еще строительство победы, как будто пир с речью. На горнолыжные беседы спешат верхушки всей страны. Их самолеты без заплаток, никто в хоккей-то не играл, разбился кто-то. Дайте вату, психушку тех, кто освещал. Пусть прозвучит сегодня выстрел из уст от каждого из нас. Слова, как пули журналиста. Оно ведь ранит без прекрасы.